Так, мы умеем. Что это у нас? Рычаги чего? Рычаги, нижние, передние подвески, Audi. Да. Уровни. Так и да. Да? Да. Они просто разные. Что на бэкплейне, что на Audi, может быть. Внимание. Нет, он наверху. Какие-то где-то. Ладно.
Супер. Это идет на зажим, этот зазор. Но когда сжимается, вальтуется, оно зажимается в нужное это самое. Вот так. Уже внутри вкладыш есть, да? Да, да, да. Вот внутри кладыши поставить, который был готов. Вот. Этот шаг бросаете сюда. Это ставите наверх. Это ставите наверх. И ставите шаг. Дозор. Сверху шага и воздух. Ну, насколько прижимать будет, прижимать будет. Прикладывается смазка до тугости, какой там они там делают. Вот, здесь смазка закладывается, потом ставится